Ситуацію не тільки в Костянтинівці, а от поговоримо про те, як намагаються провокатори використати цю трагедію. Із блогером Денисом Казанським він на телефонному зв'язку зі студією. Денисе вітаю вас. Здравствуйте. Скажіть, будь ласка, як ви вважаєте, чи а, вдасться використати цю трагедію для того, щоб зневірити, щоб посіяти зневіру у мешканцях, мирних мешканцях, наприклад, тієї ж Костянтинівки в українській армії? Ну, безусловно, вони будуть намагатися це зробити. И, в принципе, как мы уже знаем, им и повод-то особо не нужен, потому что когда повода нет, ну, раньше выдумывали все эти истории про распятых мальчиков и людей, которых там якобы угоняли в рабство. Но сейчас, к сожалению, появился реальный повод, это реальное преступление. К сожалению, такая трагическая случайность, но, тем не менее, где вина бесспорна. И Эту ситуацию, конечно, будут раскручивать э, с, буквально сразу, там, через несколько минут после этой трагедии в группах ВКонтакте, в Одноклассниках, вот Константиновских и Донецких появилась сразу фотография этой девочки, там вот эти надписи «Жусви Полина» и так далее. То есть понятно, что и сразу там призывы, значит, вставай, ну то есть вот все точно так же, как было прошлой весной. Просто, конечно, в этот раз, поскольку все это произошло сумбурно, была реакция действительно на спонтанное происшествие, то понятно, что все это не было организовано, и был какой-то стихийный э, такой вот вчера протест, э, стихийные беспорядки, которые поэтому так, в принципе, и разошлись, потому что они, в отличие от штурмов, года, не были скоординированы, не были подготовлены. Но, безусловно, конечно, будут использовать эту трагедию, и тут мне опять непонятно, почему ничего не предпринимается с нашей стороны, вот в аналогичной же ситуации, вот про эту трагедию говорят все, но никто, например, абсолютно не говорит, что позавчера, вот в, в один день с этой трагедией в Москве был убит гражданин Украины, был забит до смерти толпой неофашистов, человек на вокзале просто вот за то, что он на, национальной, на почве национальной ненависти, как... Сама московская милиция признала. Об этом и Life News показал сюжет, кстати, на, на удивление. То есть вот этот случай, он был, он прошел по всем российским СМИ, но у нас его совершенно никто не комментирует, никто не выступает, хотя случай вопиющий. То есть если бы у нас в Киеве забили толпой гражданина России, то здесь бы уже поднялся, по-моему, бы, бы такие вопли, то есть такие крики, что фашизм и так далее. А наша страна, вот наши министры, депутаты на это совершенно никак не отреагировали. И получается, что ДТП, трагический случай, но тем не менее не преднамеренный, раскручивается до уровня какого-то геноцида, что мол, это специально там издевательство на жителями Донбасса, что каратели опять убили ребенка и так далее. А с нашей стороны, вот там, где реально стопроцентная вина, есть э, России, где вот э, такие совершенно варварским образом озверевшие эти российские фашисты забили украинца до смерти среди бела дня. Почему-то нет никакой реакции. То есть мы в ответ совершенно не используем вот такие же случаи для того, чтобы просто показать нашим гражданам вот эту атмосферу ненависти, которая Но, там царит. Знову ж таки, это может быть показником нашего проигрыша вот так называемой информационной войны. Ну это вот да, к сожалению, это проблема. То есть э, не нужно ничего выдумывать. Вот просто я говорю о том, что наш противник, наш враг, он из любого случая, из любой трагедии, он делает э, шоу и вот я когда читал реакцию на смерть этой девочки она была ужасна потому что вот в этих группах фашистских там российских да они там просто ликовал народ вот и они радовались реально что эту девочку задавили потому что появился действительно повод вот предъявить Украине что значит ее солдаты кого-то убили убили ребенка убили невинных людей и действительно то есть получается среди бела дня да наехал очень красиво в кавыч то есть, фотогенично этот БМП на людей, и они просто были счастливы, они там на разные голоса там улюлюкали, что, мол, наконец-то мы каратели поймали, значит, на горячем. А с нашей стороны просто вот абсолютная какая-то некомпетенция и вот неспособность. заявити, сказати правду, да, то можливо, можливо, це такий шоковий стан, де що Дениса? От скажіть, будь ласка, ми перерахували от кількість ДТП, які сталися, але я так розумію, це не всі, які сталися з вини бойовиків так званих ДНР і ЛНР. Чому як ви вважаєте, чому там мирні мешканці не виходять і не протестують? Навіть ті, які підтримують ДНР і ЛНР, адже там. Это це, це тоже це порушення, це порушення прав це... и так далее. Ну потому что, понятно же почему. Потому что там за малейшие несогласия, за малейшие выступления будут следовать жесткие расправы. То есть это типичная картина, отличающая тоталитарное государство от демократии. Да? То есть вот как было там при Советском Союзе. То есть если в демократических странах постоянно какие-то митинги, протесты, кто-то протестует, кто-то выступает, кто-то дерется с полицией, и создается такая картинка, будто там люди все время недовольны. А в тоталитарной стране, как Советский Союз, например, или как сейчас Северная Корея, конечно, никогда не бывает демонстрации протеста, и создается впечатление, что там какая-то сытая жизнь, значит, все всем довольны, там очень здорово, и как бы многие на это и покупались, да, и сейчас ведутся. Но на самом деле вот это отсутствие протеста всего лишь говорит о том, что там тоталитаризм, и вооруженные люди просто расстреляют тех, кто попытается таким образом бросать там камни в машины ДНР, как это делали, например, в Константиновске люди, или кто-то будет там, не дай бог, там что-то сжигать, переворачивать какие-то машины, таких людей сразу убьют, объявят там фашистами, нацистами, пособниками хунты, расстреляют, и никто абсолютно не будет спрашивать никакого разрешения, и никто не будет стесняться. И при этом те люди, которые поддерживают ДНР и ЛНР, готовы с этим жить? Ну, я думаю, что теперь-то у них выбора особенно нет. Дело в том, что вот проблема-то в том, что эти люди, они жили во многом и раньше это так. То есть они жили и раньше вот в этих поселках, где не было работы, они работали там на копанках в лучшем случае. То есть в условиях какой-то ужасной бедности заводы закрылись еще в 90-х, их там разграбили на металлолом. То есть перебивались с заработками, кто-то воровством перебивался, кто-то жил там втроем на пенсию одной бабушки и так далее. То есть это ведь истории достаточно тривиальные. Вот у нас в этих шахтерских депрессивных поселках абсолютно сплошь рядом такое было. И поэтому вот сейчас это вот может быть для киевлян, вот они слушают, это смотрят, думают, а как вот людям там дали тысячу гривен раз в месяц, и как же они могут это все значит, как, как они могут так жить, почему они все это поддерживают. А для них-то на самом деле мало что изменилось, потому что те, у кого не было работы, те, кто жил в таких условиях и питался картошкой со своего огорода, они-то на самом деле, у них эта же самая картошка и осталась. То есть для них мало что поменялось.